Это арт-пространство у камина, и сегодняшний гость Сергей Гуреев. Ходите, будут находить себе место. Можно садиться на пуфики, как вам будет удобно. Даже на пол. Даже на пол. Ирина, мы тогда начинаем? Мы начинаем? Или наркомовские 5 минут. По-моему, все сидят. Все сидят. Вот кресло свободно, неудобно. Пуфик свободен, пожалуйста. Нет, пуфик здесь еще есть. Кресло вот Пуфик так. зарезервирован. На самом деле у нас такой формат квартирника. Все видели квартирник Маргулиса, мы хотим сказать, что подобное. Ну, начнем. Добрый день, дорогие друзья, здравствуйте. Программа «Посиделки у камина». Я вижу, что есть гости, которые уже были у нас в гостях. Вкратце, что такое «Посиделки у камина»? Это встреча с интересными людьми, творческими людьми, поэтами, музыкантами, художниками, может быть, даже скульпторами, где приходят гости и рассказывают о своем творчестве, делятся своими какими-то музыкальными интересами и так далее. Сегодня у нас в гостях замечательный человек, поэт, автор-исполнитель, кандидат биологических наук, орнитолог Сергей Гуреев. Аплодисменты. Квартирник лучше суматохи пыльных улиц. И ничего, что здесь Евграфов не Маргулис. А тут камин, диван и в общем все пучком. Такая милая, уютная картинка. Вы извините, что сидите босиком, а мне как гостю разрешили быть в ботинке. С удовольствием использую иногда известные бардовские песни моих любимых авторов, как бы как некие такие, даже не пародии скорее, а такие подражания, потому что когда песня известная, а ты немножко по-своему, то это тоже бывает интересно. Я иногда такие вещи делаю. Вот с такой штучкой я попробую сегодня начать. Разрешите вам поведать о себе. Вот сижу без сигарет на губе, весь ответственно на стульчике сижу. Перед вами, как на исповеди, жуть. А люди заняты исканием утех, а люди делятся на этих и на тех, и кричат при этом разные слова. Ну, а я сижу и думаю о вам. Надо что-то пробовать в рифму в 6 классе. И написал сочинение на свободную тему в стихах. В 6 классе. Итоговую, по итогам года, которая по литературе. Вот, и получил 2. Да. Потому что никто никогда не учил расставлять знаки препинания в столбик, когда стихи пишутся. Я, естественно, там каких-то запятушек и прочих вещей не поставил. Ну, наверное, какие-то еще были там орфографические ошибки. В общем, спасибо маме. Я до сих пор считаю, что то, что я в принципе хоть как-то чего-то начал творчеством заниматься, это ее огромнейшая заслуга. Ну, с одной стороны, чисто по национальности. Вот, поскольку у меня мамина мама, моя родная бабушка, Исфирь Юдовна Левит, и этим все сказано. Как глубоко запрятан талант. Да. Вот. А во-вторых, она пошла в школу разбираться, почему 2, потому что я, конечно, там в шоке был, у меня жизнь кончилась, я со всей открытой душой. В конце концов выяснилось, что за 40-летнюю историю школы, в которой я учился, это школа с физико-математическим уклоном, очень престижная в городе Новосибирске, я там родился. За все 40 лет никто никогда не писал сочинения в стихах, даже старшеклассники. Вот. В конце концов мне поставили 4, на 5 они как-то не решились. Ну, я понял, что это у меня проверка на слабо, и с тех пор вот я занимаюсь чем хочу, и я надеюсь, что что-то получается. Томск не спешу описать до конца. Я люблю его просто и точка. Без высоких чинов бывших царских дворцах мне милее Садового даже кольца за исток. И елань, и каштан, и восточка.
Среди каменных стен и посадов стекла, среди сайдингов ярких, фасадов причуданных, мне уже не хватает живого тепла и тепла, и души деревянного чуда. В этих старых домах удивительный мир, жар печи и целительный запах кедровый. Может быть, и без шика элитных квартир он по-прежнему добрый и сказочный мир. Он, как прежде, живой, он исконно здоровый. Такая вот песенка орнитолога на наблюдательном. А я гляжу, чего бы там, чего бы где не пролетело. Вот крикоши, а вот черок, а там от глухаря кусок. А вот какое-то космическое тело. Вот крикоши, а вот черок, а вот от глухаря кусок. А вот какое-то космическое тело. Все это надо записать и ничего не прозевать. Не перепутать, кто туда, а кто обратно. А это кто улетит опять? Ой, что-то мне не разобрать. С увеличением 60-кратным. А это кто там летит опять? Нет, что-то мне не разобрать. С увеличением 60-кратным.